Здравствуйте. Вы откуда? С Украины. А что так печально и грустно? Я из России. Не нервничайте. Коробок не кидает туда-сюда. Слышно очень. О чем общаетесь? Жалуетесь или ругаетесь? Что молчите? Про что я с вами буду говорить? А что здесь вы в рулетке делаете? Здесь платформа для общения. Я такого хуя, как ты искал, блядь, и нашел. Иди Я из нахуй. Зеленограда. Вы откуда? Еще раз, Зеленоград? Да? Московская область. Я из Бреста, Беларусь. Понял вас. Как у вас Из дела? Ну, Что беседуете? Ну, что беседовать? Как жизнь хороша, как жить хорошо. Понятно. Как у вас жизнь-то? Хороша? Ну, могла быть и лучше. Если многие уехали в 90-е годы, в основном был отток, люди бежали, когда Россия рушилась, то вот когда по прошествии столько лет, многие говорят, ну я бы не, вот в сегодняшних условиях не поехал. Не, ну говорить можно одно, но факт есть Ну, факт. факт есть Просто факт. Ну и что? Вся Америка, она состоит из кого? Сами знаете. Основание Америки это все приезжие, а не индейцы. Поэтому это нормальное явление. Но вы со своими знаниями, умениями живете в тех обстоятельствах, в которых сейчас находитесь. И поэтому хотеть того, что вы не можете сделать, это ваше желание. Но вы живете в действительности в Белоруссии. У вас есть соответствующее образование, возможности. И кто хочет, тот нормально зарабатывает. Кто хочет, тот все может достичь. А вы просто сидите и жалуетесь. Да вот в Америке, да я тут не могу себе Я вам не жалую. Разве я вам жаловался? Да видно по вам. Вы из тех, Вы прозорый какой-то людей, которые из-за того, что не все могут воплотить свои желания. Я из тех людей, которые ненавидят вашего пидораса, который вторгся в чужое государство, блядь, понимаешь? Я из тех людей, который убивает людей, блядь, в 21 веке, блядь. Какое нормально, блядь. Хули ты тут ебал, блядь, мерзёж, пидорас, блядь. Сука, блядь, был бы тебя без нервов кадыр бы тебе перерезал, блядь, пидорас, ебан. Сдохни, мразь ебаная, блядь. Красавчик. Как, блядь, не подохнешь, что ты сдох, пидорас, блядь. Вот я и покажу.